Поклонники творчества геолога, писателя Олега Куваева собрались на побережье Охотского моря. В парке «Маяк» прошел фестиваль «Куваевский костер». Встречу посвятили народному творчеству и национальной культуре многоликой России. Далее без комментариев. Дорогие друзья, давайте поддержим ваши аплодисменты. Мы зажигаем традиционный костер. Наш куваевский костер 8-й раз. На костер, чтобы долго разжигать его. Куваевский костер – это память о Куваеве, хорошей литературе, о тех людях, которые здесь работали, жили и сейчас живут. Я ни одного куваевского костра не пропустил, точно так же, как турнира Попенченко. Если я в городе, я обязательно здесь присутствую. Праздник, настроение хорошее, погода сопутствует, все будет хорошо. Это память, это, в общем-то, без чего уже Магадан не может быть, наверное. Это такое событие, которое очень сложно пропустить, и если пропускаешь, тогда сожалеешь очень об этом долго.